Привет, Самара ГИС! Стихотворение Андрея Дементьева «Волга». А я без Волги просто не могу. Как хорошо малиновую ранью прийти и посидеть на берегу и помолчать вблизи ее молчанья. Она меня радушно принимает, с чем не приду, с обидой или бедой. И все она, наверное, понимает, коль грусть моя уносится с водой. Как будто бы расслабленная ленью течет река без шума, без волны. Но я-то знаю, сколько в ней волненья и сколько сил в глубинах тишины. Она своих трудов не замечает, суда качает и ломает лед, и ничего зазря не обещает, и ничего легко не отдает.